Шановні українці, до вас звертається група інструкторів 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового Тамана Костя Гордієнка. Минулого року ви допомогли нам придбати партію страйкбольного обладнання для нової навчальної програми. Використовуючи це обладнання, новачки здобули та закріпили на практиці навички ведення бою максимально наближено до реального. Програма допомогла покращити взаємодію підрозділів і максимально зберегти життя бійців. Минулого року обладнання постійно в роботі. І вже частково вийшла з ладу, частково суттєво зношена і потребує заміни. Вартість нового обладнання складає 435 тисяч гривень. Самим з цим завданням нам не впоратись. Тож ми знову звертаємось до вас по допомогу. Долучайтеся до збору, допоможіть зберегти життя бійців. Разом до перемоги! Слава Україні! Здраводі! Приветствую. Как поживаете? Лучше всех. Ну, приятно слышать. Ну, слабо верится, наверное, да. Ну, вот такое дело. А, я смотрю, вы из Латвии. Да, да, город. Да что ж сегодня все? За городом. Извините, подвисла Пенсионер... из какого города вы сказали? Огро сейчас. Ну, там 30 километров от Риги. А -а -а. Пенсионер, 70 лет. Понятно. Вам 70 лет? Да, 71 сейчас будет. Да. Ничего себе, молодо выглядите. Свои Вы были. знаете, я перед этим 10 лет, когда ушел на пенсию, ну, сам себе пенсионировал. В Австрии 10 лет горными лыжами занимался, потом колени там поранил, там операций много было. Но сейчас год вот танцами танго занимаюсь, что в какой-то там, да, ну, движуха себе. была. Классно, молодцы. О чем разговариваете? Ну, я вас видел. Как? О чем разговариваете здесь? Ну, знаете, я не специалист в каких-то темах особых там, но, ну, скажем, я видел вас, вы блогер, да. как-то вот так, ну, просматривал. Да. Есть у меня канал небольшой. Ну, как говорится, двух словах, что вы не поняли, что я, конечно, за Украину, за русский, против русского фашизма и так далее, но. Спасибо. каждый как говорится, с пенсии какие-то деньги стараюсь спонсировать на ВСУ. Спасибо большое. Где большое. по минимуму там, да? Спасибо вот большое. Вот скажу вам простую вещь. Вот как вот вы, как человек, разговариваете с людьми, понимаете ситуацию, да, свою там, ну, общую. Я служил в Советской Армии по 72 по 73 -й, 75 -й год в Балтийском флоте, да? У нас в части было украинцы процентов 60 с Украины, ребята, да. И вы знаете, я был буквально с первых дней фашистом, кто против советской власти, кто <поти> против типа России и так далее, и так далее. У нас именно с украинцами были драки каждый второй день. Вот реально, я вам скажу, они, ну, я не знаю, может быть, кто-то там да, был один у меня там, ну, товарищ, друг, можно сказать, там, все эти годы, там, с Мариуполя, там, тогда был город Жданов, назывался, mm -hmm. там, ну, один человек, да, остальные были вообще там, я говорю, не было, через день чуть не драки мне с ними там были. Ну, смотрите, на, на момент был... 70 там, середины 70-х, в которых вы служили... Украина под оккупацией Совка, особенно если та часть Украины, которая еще с 22 года там оказалась, была уже больше 50 лет. Это, грубо говоря, три поколения находились под оккупацией. А вам, вот Латвии, Литве, Эстонии, повезло больше. Ну как, повезло условно, да, как бы повезло больше. Вы в оккупацию попали только с 40-го года. Ну да, я понимаю все. Я до да, другом... Нет, я о другом говорю. Я имею другое. Вот то, что как эти люди воспринимали вот 70-е годы, uh -huh. с которым был вместе, да. Ну, вот как они сейчас, когда прошло уже там, ну, лет чуть не 50, как они сейчас воспринимают, скажи... Ну как они себя чувствуют, как воспринимает в Украине вот это поколение, да? Вот как они вот себя, ну. Я вам скажу, что, что, что огромное количество украинцев еще до 22 -го года даже не осознавали, не ощущали, кто на самом деле фашист. И в какую сторону надо смотреть в вопросе дружбы сотрудничества, а в какую сторону надо смотреть с автоматом в руках, потому что туда спиной поворачиваться нельзя. Еще до 22 года в Украине таких людей было огромное количество. Их, наверное, не большинство было, но их было очень много. И вот только 22 год раскрыл глаза этим людям. Даже 14 год не раскрыл. Даже 14 год им еще глаза на это не раскрыл, к сожалению. А все потому, что, я же говорю, вот из поколения в поколение находились под этой совковой оккупацией, воспитывались на вот этих всех пропагандистских нет, нет, мифах, на вот этом всем, да, на вот Ты этом... Я вещи, которые я прожил там. Вот, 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 в вот, своей вот, жизни. вот, вот. Вот, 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 вот. К сожалению, да, вот таким образом только Но люди тоже... пришли к сознанию. Вы хотите сказать, что, скажем, вот сейчас вот именно вот ваше общество... Это все воспринимает вот иначе, да, вот вот так вот именно. Да. Когда сейчас людей, голову, которые когда Россию, когда убивают их и родственников, близких, вот это все вот. Вот да, да, вот абсолютное ну, есть, большинство есть, людей да. и единицы, которые там до сих пор находятся под влиянием русского мира, их осталось там единицы каких-то там процентов, может быть, даже и того меньше. А абсолютное большинство людей они все увидели теперь своими глазами, прочувствовали своей кожей, потеряли своих близких, потеряли свое здоровье. И вот такой ценой сейчас вот только они наконец-то осознали, где на самом деле их враг, а где на самом деле их друг. Ключевое слово. Такой ценой. Вот. Такой ценой. Да, да, да. Именно так. Такой ценой. Именно такой ценой. Я вы знаете, это, ну, может быть неправильно будет сказано, но вот. Я вот как-то вот допускаю мысли, скажем, вот, мы же можем, ну, рассуждать о разных вещах, например, там, да, вот до 2014 года, как вы правильно сказали, в Украине было, там, с Россией, там, ну, ровные отношения, там, чуть не братские, там, ну, ну очень дружественные, скажем так, да. Я вот, как говорится, не альтернативу какую-нибудь а вот просто вот допускаю вот мысль если вот в 2014 году была бы агрессия не на украину на Крым Донецк а на нас на Балтии в 2014 году Украина какую позицию заняла в тот момент в том положении 14 общество Украины Общество Украины в 2014 году уже было э, в большинстве своем э, с проевропейскими взглядами. Как раз 2014 год на это показал. Как раз э, и э, вот катализатором вторжения России в Украину, вторжения в Крым, Луганск, Донецк, послужило то, что Россия почувствовала то, что Украину они начинают терять. И начинают терять безвозвратно. Поэтому, если бы, вот, моделируем вашу ситуацию, не дай бог бы в 2014 году Россия пошла своими войсками в Латвию, Литву, Эстонию, мы, конечно же, приняли бы в большинстве своем вашу сторону и помогали бы вам сопротивляться российской агрессии. Я в этом уверен на сто процентов, потому просто, что, да? потому что я да принимал активное участие во всех наших вот этих революционных движениях Майданах и в четвертом году и в четырнадцатом году, и я видел, что активная э, часть общества украинского, оно настроено абсолютно проевропейски, абсолютно проевроатлантически, э, а вот эта часть, которая там любителей совка, э, их было много, их не было большинства. Но они всегда были пассивные. И они бы никогда ничего не предприняли бы, не подняли бы свою задницу, чтобы хоть где-то как-то там свою позицию попытаться отстоять. А вот именно про украинские силы, проевропейские силы, они всегда были активны. Вот именно вот тут вы правильно сказали, что про общество, вот у нас тоже, скажем, это было 89-90 год. 91 год, когда ну, все эти события у нас были, например, там, да, в Латвии. Да? У нас же там, скажем, город Рига, там 50% русскоязычных, и до сих пор они. Но нас спасало одно, что русские, русскоязычные, они... у них не было общей мысли, у них не было объединения. Mm -hmm. Они только могли, могли что-то сделать, когда с Москвы кто-то приезжал, Платил, организовал, а сами по себе они были просто инертная масса. Да, понимаете? Да, да. Понимаю, это у нас то же самое было все это эти идей годы. Без, без без каких-то там вообще ничего. Ничего, просто вот, ну, дайте 3 рубля. вот, ну, ну, 100% так, ну, да. у нас было то же самое. А потому что это опять же, возвращаемся к тому же самому совку, где вбивали в головы, что ты как человек ничего не решаешь и никуда не должен совать свой нос. За тебя все сделают. И вот они в этом всем, э -э, в этой парадигме и живут, и жили, и они никуда свои носы не высовывали, пока вот не, не придут, и правильно вы говорите, их за руку не возьмут, не приведут, не дадут деньги, не дадут бутылку, и не скажут, вот здесь ты должен подстоять от э -э, 12 до 16. <связывается> Все. Ну, ну да, да. Вот. Ну, знаете, у нас досык... много насел... Извините, нас до сих пор много населения там, но в больших городах, но... Маленьких нет там, там вопросов нет, в цель месяцев, в маленьких городах там вообще ни о чем. Вот, скажем, в больших городах, там, пару-тройку там, где много русскоязычного населения, они стараются жить еще в парадигме этого московского информбюро. Ну, вот, они как-то не знают. Может, телевизор слушать, не знаю. Может быть, информации стараются получать, они. Они как-то между собой общаются больше, понимаете, но ну, <laughs> как-то так. Вот, даже вот, смешно, вот. знаете. Так вот, ну, и есть, да. То... Ну, люди из другого мира. И я бы даже сказал, из другого времени. Вот они как-то застряли, да, да, застряли да. все там, глубоко-глубоко в прошлом. И пытаются всех нас в свое прошлое притянуть. Мир ушел далеко вперед технологии рванули, свободы рванули, они остались в, в начале, в середине но, 20 века. Но, например, случае. я вам, наверное, говорил, что лыжами занимался в Австрии перед этим 10 лет. Там, сейчас вот пенсионер, тут нет, колени, операции делали с лыжами как Я сложно. Что делать? Ну, пошел на курсы Тамго, да? Ну, ну, что-то движуха, как-то движения нужны, да? Разная И у вас движуха учитель. с Владимиром Путиным. У вас движуха, это танго, а у Путина Ладно, движуха это что-то без... другое. Да. Не придирайтесь к этому. Не-не-не, я наоборот, же возвышаю вашу движуху в сравнении с этим да. вот. Э, Нет, о чем э, я сказать вам, да, вот, у, меня там, у меня учитель, ну, который преподает мне, да, она, она русская сама. И мы с ней на русском языке общаемся. Почему? Можно на, на латышском общаться, но просто, знаете, там есть специфика. И, скажем, я скажу, она не поймет. Она скажет мне. Ну, то есть, ну, там такие... А я русский язык, я же знаю, я же учился. Ну, я же в Советском Союзе родился. Там в армии служил. Я работал ну, инженером. Я же знаю русский хорошо язык. И... О чем речь? Что хотел сказать, скажем. Вот мы садимся в машину, она мне говорит, ну у нас сегодня 15 градусов солнышко. Она, она мне говорит, вы знаете, вы, ты знаешь, а в Москве был дождь. Что мне ответить? Я говорю, а в Зимбабве ветер дул, да? Вот например, да? Ну да, они до сих пор живут в москва мире. Они живут в Москва-центричном мире. Для них Москва до сих пор это центр. Вы поняли, что хотел сюда. Да, да, да. Я же говорю, Москва-центричный мир для них. Она говорит: в Москве вчера чуть не шел. Вот-вот. И зачем эти люди себя мучают и так далеко живут от своей любимой Москвы и своих вот этих всех самары с Сызранней. Вот это непонятно. Езжайте в свой Тамбов и там радуйтесь своему русскому миру. знаете, начал учиться в Риге, ну, ехал в центр, у меня первое образование было, я поступил в строительный технику был в 69-й год. Он находился в самом центре города, за вокзалом, там центральный рынок, ну, в самый центр, короче. И мы каждый день после занятий шли там, ну... Надо было вот через Сент проходить. И вот конец 60-х годов, как сейчас помню, там приходили поезда с Москвы. С Москвы. И выходили вот эти беженцы с России. Не беженцы, а вот которые переселенцы. Переселенцы. Да. Mm -hmm. да. Они выходили, вы представляете? Все в пупайках, эти, эти такие кожуки гладкие, в баленках, если не в баленках, в голошах чемодана, сумок не было вообще. Все такими огромными баулами И шли там сразу, у нас там за парком был центральный Вермак. А у нас 60-е годы, и конец 70-х, в этом Вермаке было все. Заходишь в первый этаж, там 15 сортов колбасы, мясо. А тогда было, было еще мода, вы не помните, молодой человек, тогда молодой мода называлась балония, плащи Болония, такие Нейлоновые плащи, я которые понял, можно понял, Да, было я так знаю, сказать, знаю, о чем речь. Да. И ниллоновые рыбашки, да. Вот они сразу шли в универмаг, покупали эти рубашки, прямо там в парке снимали свои, попайки, они делали эти рубашки. Вот это было в 60-х годах, понимаете. А сейчас они себя ассоциируют, как вот, скажем, такой. Класс, вот, скажем, там не просто там такой, ну, средний, вот такой они с претензией на вот какую-то там культурную такую наследственность России, там, там, Хуже ну... того, они э, ну, сейчас это... уверены да. в том, что это они Латвии приносили какие-то блага, развивали Латвию. Не в своих фуфайках приезжали в Латвию и в нормальные одежды переодевались и могли продукты увидеть человеческие. Они сейчас уверены в том, что Латвия так жила только благодаря ним. Хотя посмотреть вот на этих людей, о которых вы описали, и, и на Латвию этих же годов. Вот и весь ответ, за счет чего они жили, а не наоборот. Вы знаете, я вам скажу вот, вот так. Реально. Я могу находиться от Латвии, скажем, там тысячи километров в России. Ну, мало что какие-то причины там, выслали, отослали там по работе, и когда все это заканчивается, я свободен, я бы домой пешком пришел, пришел, пришел бы, да, реально, да. А они согласны со своих родных деревень, городов, с баулами, черт знает куда ехать, да, ну, вот какая логика в этом, да, согласитесь, да. Тут вопрос не логики, тут вопрос того, что э, они э, все-таки на подсознании прекрасно осознают, что у них там, ну как бы так э, мягко сказать, жопа, а вот здесь они смогут нормально жить. Ну, вот, например, в Латвии вашей, да. Ну, И они будут 10 раз будут кричать, а, какие ну, они да, русские, да. как у них все ну, хорошо, хорошо, но да, они да, никогда да, не вернутся да, в свои да. вот эти вот захолустья, в свои болота. Такі вони і є. Ясненько. Спасибо вам большое за разговор. Всего доброго. Нам спасибо. Давайте успіхом. Іноді смотрю вас тоже. Там. Спасибо большое. Так, что так. Да, Давайте. Доброго. слава Україні. 128-окрема гірська штурмова бригада. Дякує глядачам телеканалу Україна не Росія, також фонду корисні. Велика дяка та пашанам Сергію Косяченку за все, що він робить хлопцям на фронті. Разом до перемоги.